Скажите, в вашем мнении как политика, то, что решение вопросов о гуманитарной помощи, вообще все контроль этой сферы Это то, что вы имели в виду, заслушивали в парламенте, в да? <coughs> На самом деле комиссия раньше имела совершенно другую форму. Она заседала как минимум раз в неделю и поданные документы утверждала, должны были быть все представители министерств в одном месте. И они рассматривали, и после этого быстро двигалась. Первый раз я столкнулась с темой проблемы работы этой комиссии, когда Тигипка был вице-премьером, министром социальной политики. Я ему написала несколько служебных, что Сергей за твои э, не обращения внимания на эту ситуацию не работает комиссия, ты до сих пор не утвердил склад, и есть задержка с грузом. Сережа быстро тогда прореагировал. Но та схема, которая принята админам, она сегодня заранее внесла туда коррупционную складовую. Раньше привезли благотворительно. вот они сейчас после этого выступления королевские, они написали по три дня в каждом министерстве, 8 министерств по три дня условно, 24, еще добавьте выходные, то есть в месяц любой груз не придет. И я ей тогда вышла, Наташка, зря говорила о э, корме для животных. Ну и вот есть иностранцы такие, вот нам трудно понять, да? но они прислали это все в такие как в Одессе, в Харькове, в Киеве, в... в от, ну, для собак вот эти вот mm -hmm. приюты. Да, и когда ты, говорю, выходишь и говоришь, обвиняешь депутата в том, что там пришел какой-то красный Шевролет, да, или какой-то ауди, или что-то, да, так это же ваша работа комиссии. А может быть, какой-то сумасшедший решил, решил подарить а, красное ауди детскому дому. Ну, может же быть. Ну, мы с мужем, как бы, давить не выгодно, но мы передали там. У нас есть центр реабилитации, который мы с Египко создавали 10 лет назад. И им нужен был микро... Ну, такой автобус небольшой. И у мужа был не новый Мерседес, который был переделан на вот эти бусы. И когда он говорит, слушай, надо продать, он уже как бы мне не нужен. Я говорю, слушай, ну, ну заработаешь ты 10-15. Вот ну, сколько ребята просятся, давай подарим. А парадалик это оформлять. И поэтому он в декларации числится на нас, а уже 4 или 5 лет находится в том центре. Потому что оформлять это очень сложно. Я видела, когда, ну, сумасшедшие там есть иностранцы, которые вот сейчас взяли, передали э, в Одессу, да? По Одессу как раз. Одесситка одна написала, они увидели, сняли, как она болеет, и они сейчас передали огромное количество лекарств для создания фонд, и он начал везде писать, когда он увидел ее условия. Они, они на чужую боль отзываются гораздо быстрее. И сейчас я вам... Любой человек, который получил какой-либо диагноз и ему сказали лечение, это сегодня 90% украинцев могут обратиться по интернету и сказать, у меня беда. Епатит С, это все равно что, тебе беда, там в день, ну, в, минимум 39 тысяч гривен в месяц лечения. Если у тебя онкология не дает, все, это смерть, потому что ты не можешь зубы сделать, да? Весь восток Украины меня встречал 4-5 зубов во И поэтому сегодня вот это слово «благотворительность» это не 10% процентов да? А получается, когда они вот сталкиваются, ну, так не может быть, давайте зубы лечить. Вот Попробуй доказать, что про благотворительность, они зарабатывают. Поэтому там да, очень тонкая игра. И эта комиссия должна работать по-другому. И вы, если, конечно, завозится обувь э, марки «Шинель» или сумочки, да? И потом она идет в магазин Шанель, она не может быть благотворительность. Это уровень контрабанды. Говорили, что очень много польского будет заводил. Это не предпринимателя. Это квал, который пропустили. То есть, там совершенно просто это налаживается. Но везде, вы видите, мы с вами, что бы ни сталкивались, от расстановки мапов, то принятия распределения бюджета. Это везде коррупция. Если ее нет, она понятна и прозрачна. Если она есть,